Рингалин – чудо-средство от кашля или очередная пустышка? Именно чудо-средство, потому что производитель гарантирует, что его можно применять как при сухом, так и при влажном кашле. А что же на самом деле? Смотрим состав. Антитела аффина очищенные к брадикинину, гистамину, морфину. И небольшое уточнение. Антитела наносятся на изомальт в виде 3 водно-спиртовых разведений от 100 в 12 степени до 100 в 500 степени, что является признаком скрытой гомеопатии. Можно не продолжать. Мысль, которую стоит всем уяснить: рингалин – это сахар во всех его проявлениях. За счет модификации гистамин-зависимой активации H1 рецепторов и брадикинин-зависимой активации бета-2 рецепторов избирательно снижает возбудимость кашлевого центра продолговатого мозга, а также тормозит центральные звенья кашлевого рефлекса. Но может ли сахар выполнять эти функции? Интересно, а что говорит на этот счет современная фармакология? Вспомним группу противокашлевых препаратов. Они бывают прямого действия, а это кодеин и морфин, периферического действия приноксидиазин. И ни слова об антителах, содержащихся в рингалине. Настоятельно рекомендуем обращаться к врачу при возникновении кашля любого характера. Тратить свое драгоценное время на прием пустышек. Это может быть чревато последствиями.